Салам алейкум, хурматлы милләттәштәр. Здравствуйте, уважаемые башкортостанцы. Почти 2 недели идет война с Украиной, так называемая спецоперация, если говорить устами российской власти. И мы все видим, что, к сожалению, того, что хотела достичь российская власть в Украине, у нее не получилось. Они планировали за 2-3 дня захватить Киев, все прилегающие области Киеву, всю восточную Украину, населенную русскоязычным населением, как они считали, которое поддерживает их, посадить там свою власть, лояльную к российской власти, посадить там своего президента. Насколько я знаю, это планировалось посадить Януковича вновь. Ничего из этого не получается на сегодняшний день. Мы видим, что население Украины отказывается радостно встречать российские войска, отказывается их встречать с хлебом, солью, с цветами, как они думали. Наоборот, их встречают с бутылками зажигательной смесью. Местное население организовывается в отряды самообороны, уничтожаются российские войска, берутся в плен российские солдаты. Никто радостно российские войска не встречает. То есть те советники, которые говорили о том, что будет как в 2014 году, ничего подобного, как мы видим, не происходит, и они ошибались. Это о чем говорит? Это говорит о том, что нам все это время российская пропаганда говорила о том, что в Киеве сидит хунта, которая захватила власть, что там сидят нацисты, что там сидят фашисты, что там сидят наркоманы, что Зеленский это шут, слабый трусливый человек, что от одних вида российских войск он сразу же убежит в Америку. Все так думали. Но выходит-то по-другому. Если бы, давайте вот как правильно говорит Невзоров, если бы действительно у власти стояли бы нацисты, наркоманы, фашисты, которые бы угнетали местное население, особенно русскоязычное население, если бы они его подвергали бы какой-то там, не знаю, дискриминации, проводили бы какой-то геноцид, о котором все это время говорится, то неужели вы думаете, что местное население бы стало бы оказывать сопротивление российским войскам? Нет. Естественно бы, они бы тогда действительно перешли бы на сторону России, они бы встречали бы российские войска как освободителей. Ну, логически, давайте логически думать. Ну, так же, правильно, что если местное население угнетается и приходят какие-то освободители, их встречают радостно. Но мы видим, что это не так. Значит, на самом деле-то во власти Украины сидели не нацисты, сидела самая обычная власть. И Зеленский это законно избранный президент на выборах. Да, у него была слабая поддержка в последнее время. Рейтинг был очень низкий. Но сейчас в условиях войны, когда украинский народ объединился против российских захватчиков, они поддержали своего президента. Рейтинг у него сейчас очень высокий. А сам Зеленский молодец. Я считаю, что он героически очень себя ведет. Он никуда не убежал, никуда, как Янукович, ни на вертолете не улетел. Он находится сейчас в осажденном Киеве и руководит обороной войск. Украинский же народ сам. Я им восхищался в 2014 году, когда он на Майдане сверг пророссийскую власть Януковича. И сейчас я им очень восхищен. Весь народ един, как никогда, и решительно собирается отстаивать свою независимость. Теперь дальше. То есть блицкриг, который планировался, я еще раз говорю, не получился. Российские войска увязли во многих областях Украины, ведут бои, теряют людей, очень много солдат наших гибнет. Что будет дальше? И даже вот смотрите, те территории, которые на сегодняшний день захвачены российскими войсками, что там происходит? Там происходят митинги, там местное население выходит на митинги с украинскими флагами и говорит россиянам, чтобы они уходили. Они не принимают эту власть.
Российские войска максимум могут оставить только в крупных городах какие-то свои там гарнизоны, да, которые будут смотреть за порядком. А мелкие населенные пункты, они все, скажем так, остались такими, какие они есть, и они все антироссийски настроены. То есть мы видим, что как таковая Украина, она не получается ее захватить. Давайте дальше рассуждать, что будет. Ну, допустим, Киев захватили. Как это будет происходить? Насколько мы знаем, город Грозный захватывали месяц, даже больше. Да? То есть его подвергли ковровым бомбардировкам. Его практически сравняли с лица земли. Бои шли очень долго в центре города. А Киев – это 3-миллионный город. Там минимум 3 месяца надо будет брать этот город. Его нужно будет стереть с лица земли полностью, да, бомбежками. Его нужно будет штурмовать. А все прекрасно знают, что в боях в городах теряется огромное количество солдат. То есть это будут трупы наших российских солдат, которые будут возвращаться в Россию. Сколько народу Путин готов положить, да, чтобы Киев захватить. Даже если захватит Киев, вы что думаете? Вот он посадил своего президента, ну, допустим, того же самого Януковича, создал правительство. Вы думаете, местное население его примет? Нет. И как только ослабнет власть Путина, это правительство сразу же снесут. Мгновенно снесут, и все. И зачем тогда воевать? Для чего? Что мы от этого выигрываем? Ничего абсолютно. Теперь дальше. Если российское население поверило российской пропаганде о том, что там якобы нацисты сидят, которые там уничтожают местное население, в целом, да, подал такую картинку, что якобы 70% населения верит, доверяет Путину и считает правильным ведение войны. Но весь мир-то в это не верит. Весь мир сейчас встал на сторону Украины. Весь мир практически. Посмотрите, сколько стран там поддержало войну России с Украиной в ООН. Там 4 страны, по-моему. И все. Практически большинство стран, 178, по-моему, выступили против этой войны, против агрессии. Это говорит о том, что весь мир не верит путинской пропаганде. Вы думаете, что они не видят, что там происходит? Они все прекрасно видят. Если бы там действительно была бы нацистская власть, если бы там действительно был бы геноцид, никто бы, естественно, за Украину не вступился бы. Но это не так. Поддерживают все звезды мировые. Все мировые звезды поддерживают Украину. Все лучшие люди мира поддерживают Украину. То есть Россия осталась вот таким, знаете, вот одна наедине, в таком замкнутом мире, агрессивном своем мире осталась одна наедине. Теперь дальше. Этот мир наложил санкции. Еще раз говорю, Путин думал, что он захватит за 2-3 дня Украину, как в Крыму. Все произойдет быстро. Западный мир, цивилизованный мир весь не успеет очухаться. Как уже тут Украина захвачена, народ ее российские войска встречают цветами, все хорошо. То есть там он рассчитывал, что будут какие-то санкции. Он же говорил, правительство говорило уже, что мы готовились к этому. Они думали, что будут какие-то санкции, но они будут не такие разрушительными. Нет, так не произошло. Санкции наложены огромные. Мир отреагировал очень жестко. Он прекрасно понимает, что сперва Грузия, потом Крым, потом Донбасс, сейчас вся Украина, дальше будет Молдова, дальше будет Прибалтика. Этот человек не остановится, его нужно останавливать. Санкции были наложены, еще раз говорю, огромные, разрушительные. Все это очень сейчас сильно оказывает сильнейшее разрушительное влияние на российскую экономику. Заводы встают, предприятия уходят, иностранные инвестиции уходят. Россию отключили от СВИФТа. То есть экономику сейчас лихорадит. Все те предприятия, все те заводы, которые остановились и ушли из России, это все рабочие места. Там работали россияне. Сейчас они все остались без работы. Если вы думаете, что российским банкам, которые выдали до этого кредиты и ипотеки,
скажет правительство, чтобы они ввели какие-то там налоговые каникулы, льготные какие-то каникулы на ипотеку для россиян. Нет, такого не произойдет. Я так думаю, что банки также будут продолжать взимать оплату с населения. Откуда брать населению деньги, если они не работают, если они сейчас все практически будут сокращены? Потому что, еще раз говорю, лишь огромное количество россиян лишилось рабочих мест. Цены выросли очень сильно, вы уже сейчас видите, и это не предел, он будет расти и дальше. Это о чем говорит? Это о том говорит, что Россию ждут еще худшие времена. 90-е годы, я так думаю, вернутся. И сейчас всем тем, кто живет в России, в городах, я так думаю, у кого есть возможность вернуться в деревня, у кого есть свои участки, им надо об этом подумать, потому что сейчас можно будет прокормиться на земле, выращивая картошку, какие-то овощи, разводя скот, как-то так. А сколько трупов уже пришло российских солдат? Официально, допустим, только у нас в Башкортостане, Харади Хабиров назвал 3 человека. Но если российские войска один раз назвали цифру погибших, это 500 с лишним человек, 500, почти 600 человек, мы прекрасно понимаем, что это не так. Глядя на те видео, которые мы видим из независимых источников, мы понимаем, что убитых, наверное, намного больше. Особенно очень много также пленных. Украинские власти говорят на сегодняшний день об 11 тысяч потерянных. Это вместе с пленными. Убитые, раненые и пленные 11 тысяч. Даже если там из них 5-6 тысяч убитых, это очень много. Очень много. И я так понимаю, что Путин не собирается останавливать войну, а значит, трупы будут идти еще и еще. Готовы ли наши россияне платить такой ценой за эту войну, за эту авантюру? Больше всех, я заметил, кричат о войне, что нужно поддержать именно те люди, у которых нет родственников на войне, которым плевать, сколько людей там погибнет. Они не понимают, что это такое война, что это трупы, что это горе матерей, жен, детей, сироты. Они этого не понимают. Не их же родственники там воюют. Вот это Азамат, Галин, Бадранов, то есть которые кричат, что надо там поддержать, надо войну там. Не они сами воюют, воюют наши российские солдаты. И пусть они попробуют доказать родителям этих солдат о том, что эта война правильная. Пусть Хабиров лично придет и скажет, что ваш солдат там действительно защищал там интересы России. В чем интерес России там был? В том, что посадить послушное правительство. Теперь о том, что происходит дальше в России. На Россию на сегодняшний день, как я сказал, наложены огромные санкции. Россия начала защищаться. Начались репрессии. Начались репрессии против всех, кто выходит против этой войны. Сейчас сам лозунг «нет войне» считается экстремистским практически, приравнен к экстремистскому лозунгу. То есть вдуматься только, что страна, которая пережила Вторую мировую войну, весь ужас этой войны, на сегодняшний день арестовывает тех людей, которые говорят «нет войне». Просто вот стоит с плакатом, где написано «нет войне», все. Этих людей арестовывают, к ним врываются в дома по ночам, устраивают обыски, этих людей сажают на сутки, этих людей штрафуют на огромные суммы. Сейчас введен закон о фейках и агрессивных высказываниях в отношении российской армии. Вот такой закон, вплоть до 15 лет. Это о чем говорит? Это о том говорит, что сегодняшний день россиянам нельзя будет говорить негативно о войне, нельзя будет называть реальные цифры убитых, раненых, разрушений. Нужно будет отталкиваться только от государственных источников информации. Потому что независимые СМИ уничтожены. Закрыты практически все независимые СМИ, независимые издания. «Эхо Москвы» закрыто, «Дождь» закрыт, «Медиазона» закрыта, «Идель Реалии» закрыты. Где брать независимую информацию? Нету. Даже вот
давайте просто логически рассуждать, чего мы лишились. Сейчас правоохранительным органам, силовым структурам развязаны руки. Они сейчас просто будут охреневать от своей безнаказанности и расправляться со всеми неугодными. И устраивая весь тот беспредел, который сейчас будет твориться в России по отношению к инакомыслящим, к оппозиции, никто ничего не сможет доказать, никто ничего не сможет поднять шум. Допустим, вот помните, да, дело Ивана Голунова, которому подкинули наркотики? Только благодаря шуму, который независимые СМИ подняли, получилось доказать, что ему подбросили наркотики. Сейчас такого не будет. Сейчас независимых СМИ нету. Сейчас некому будет обратиться, чтобы рассказать о своей проблеме. Даже вот тот же самый «Зеленый щит» организация, Вадим Искандеров, который поддержал эту войну, Галямова Эльвира, которая поддержала эту войну. Что вы будете делать, когда сейчас отдадут приказ о разработке Кракатау? Как вы будете собирать население? Они скажут, что это вот Россия находится в военном положении, все для фронта, все для победы. Нам нужны сейчас природные ресурсы, мы будем разрабатывать. Что вы будете делать? Будете собирать народ? Кто об этом узнает? Как об этом СМИ расскажут, которой нету, это СМИ нету. То есть вы благодаря поддержке вашей этой войне, вы уничтожили это СМИ. И это ваша заслуга в этом тоже есть. И вообще я удивляюсь, как мы за Вадима Искандерова собирали голоса в Госдуму. Сейчас бы он сидел бы в Госдуме там и поддерживал бы эту войну, кричал бы с трибуны там, уничтожить Украину, уничтожить все города украинские. Сидел бы и кричал бы об этом. Как вы собираетесь сейчас защищать природу Башкортостана? Вы сейчас на одной стороне с ними. Как ты можешь одновременно быть против Хабирова в защите воздуха, Салавата Ишимбая, Стерлитамака, защиту карьеров, защиту лесов, и одновременно выступать за Хабирова в войне с Украиной? Как это вообще можно все вместе объединить? Я вообще вот не понимаю. Если раньше Идель Реали, там Артур Асафьев приезжал освещать ваши события, там, да, Эхо Москвы приезжал, Руслан Валиев, Дарья Кучеренко с «Коммерсанта» приезжал. Сейчас этого не будет. Сейчас вас никто не будет освещать. И все интернет-ресурсы практически закрыты. Вот вы сами прекрасно просто подумайте о том, что происходит в России. И напоследок, что может быть, чем все может быть закончиться? Закончится все может быть очень плохо. Во-первых, Путин не отступит, будет идти до конца. Скорее всего, будет мобилизация, будут подтягиваться еще военные ресурсы, военизированное формирование туда для войны, то есть он будет добивать ее. Если не получится, у него есть ядерное оружие, которое он уже сказал о том, что он может применить, и скорее всего применит, я так думаю. Если он применит, только он применит ядерное оружие, Запад ответит ему сразу же, мгновенно, потому что никто не позволит так вот безнаказанно пуляться ядерными боеголовками. А если Запад нанесет ядерный свой удар по России, а Россия нанесет по нему, вы прекрасно понимаете, что это будет. Уфа, она, насколько я знаю, находится в списке тех городов, которые подвержены первому удару ядерному. И радиус поражения будет огромный. Вот к чему мы все идем, вот к чему идет ваша поддержка этой войны. Мы погружаемся в хаос. И весь мир, когда отгородится от России огромной колючей проволокой, огромной стеной, и Россия отгородится то же самое от мира, Россия станет второй Северной Кореей. Если в ближайший год-два года не произойдет переворот в верхушках власти российской, если его там не задушат шарфиком, этого Путина, то, еще раз говорю, Россию ждет Северная Корея. Это закрытые границы, это дефициты продовольственных товаров, это голод. Я не сгущаю краски. Это так оно будет, сами видите. Я до этого говорил вам, что все идет к тому, что в России наступит тоталитарный режим. Никто в это не верил, но вот он уже наступил. И, скорее всего, республики национальные тоже будут ликвидированы.
еще раз говорю, под лозунгами, что сегодняшний день нам никаких сепаратистских настроений не надо. Нам национальные республики на сегодняшний день могут вызвать сепаратистские настроения, поэтому мы ликвидируем национальные республики, сделаем какие-то там автономные округа, области. Все, вот так оно и произойдет. И никто ничего не сможет сказать. Потому что вы 70% сегодня, которые поддерживаете Путина, вы к всему привели. Что я могу пожелать? Я могу пожелать только нам всем держаться. Я в Литве, я успел вовремя уехать, я все это предвидел, я все это предчувствовал. Вам же я желаю, все, кто может уехать, уезжайте. Пока еще есть возможность, пока еще граница открыта, все благоразумные люди на сегодняшний день уезжают. Еще можно улететь в Турцию, еще можно улететь в Армению, Грузию и уже оттуда куда-то дальше. Это мой совет. Тем же, кто все-таки решит остаться, никуда не уезжать, я еще раз говорю, надо переходить к земле. У кого есть участки, у кого есть сады, сажайте больше картошки, овощей, разводите скот, птицу какую-то, потому что нас ждут всех суровые времена. Это все реально, я никого не пугаю, не думайте, что я там сгущаю краски, это так оно и есть. Будем надеяться все на благоразумие, будем надеяться, что все закончится для всех хорошо. На этом успехов. Еще увидимся. До новых встреч.